мы же не можем с вами позволить, чтобы селюковые отреби, всякие эти вот Курбановые и прочие эти невменяемые дуры голодали без контента. Устройство стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает, который глушит все беспилотники. Это еще одно, еще более серьезное доказательство, что он слабак. У него нет поддержки ни оттуда, ни отсюда, ни снизу. Я хочу что только. Что ты хочешь, если а я, я, о я хочу, чтобы о том, что произошло директива Верховного главнокомандующего. Какая? То, что вы видите, что человек абсолютно упорот, он в несознанке, он не понимает, где он находится. Это что за сюр? Это что за театр абсурда? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про велич другої армії світу і, звісно, про недоімперті. Змусимо вас поспіхатися і пишатися, що ви українці, але про все по черзі. Не забувайте, друзі, спочатку нам лишати свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Звісно, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і коментуйте почути, побачити. Мы же не можем с вами позволить, чтобы селюковые отреби, всякие эти вот курбановые и прочие эти невменяемые дуры голодали без контента. С них, конечно, вообще надо за это денег потребовать, потому что ничего, кроме паразитирования, это бездарщина создавать не может. Но ладно. Пускай это будет наша, так сказать, гуманитарная миссия. Там же продолжается история с НАБУ. Меня с этой точки зрения интересует даже условно не те, кто вышел на протест. С этими все понятно. Мужчинки обнаружатся на фортете, некоторые девчули сядут. Не, меня гораздо больше с этой точки зрения интересует судьба журналистов, ну, так называемых, хотя они никогда в жизни к журналистики не относились, а это просто самое, что ни на есть, такая отпетая э, агитация э, безмозглая, ну, подстать как бы э, э, селюковым э, запросам, потому что э, часть из этой публики э, открыто проявила свое недовольство. Ну, мы же понимаем прекрасно, что во многом это потому, что являются они выпускниками грантовых программ, многочисленных соросовских структур, и с этой точки зрения, ну, конечно, первая любовь, она не ржавеет. Поэтому здесь надо было высказаться. Но тем самым они бросили вызов Ермаку. Сложность здесь для вот этой всей публики, которая кочует там по телеканалам, состоит в том, что их очень легко заменить. На их место можно поставить, в принципе, любого. Потому что вся эта публика читает Текст суфлера. Она не сама говорит. У нее нет и никогда не было каких-то своих мыслей. Вообще, судя по тем интервью, которые они дают, у них чрезвычайно тяжело со своим, так сказать, мыслевыделением. Ну, назовем это так. Вот я бы на их месте напрягся, потому что второй раз такого фарта-то не будет. Это сейчас за вот такую работу платят, а потом рубильник выключен и сиди. Так что, девчульки, вы там подумайте, время-то тикает. Ярмак наверняка все ваши посты в отдельной папочке хранит. Стирать не получится. И да, когда это произойдет, и надо будет говорить о том, что у вас дебилок не предупреждали. Запомните, революция всегда, всегда пожирает своих создателей. Вы были видными участниками революции по оболваниванию селюков. Ну и то, что вы станете жертвами этой революции, будет, в общем, вполне себе закономерно. Вот я пытаюсь уже в котре, навіщо? Я пытаюсь абсолютно обурно, не в відповідь. Навіщо росіяни безкінечно роблять із Володимира Зеленського з українського президента месію? Якесь божество, яке єдине може урятувати Україну? Ні, в мене деколи просто злості не вистачає для того, щоб рефлексувати і реагувати на абсолютно всі міфи, які вони створюють. Кожен раз вони намагаються його потопити, вколоти, але від того самі не розуміють, що роблять йому тільки краще. От уявіть, звісно, на Росії не могли оминути увагу і ті протести, які прокотилися українськими регіонами, в знак протесту проти скасування всіх антикорупційних законів. Ну і звісно, послаблення повноважень САП та Набу. Звісно, вони говорять про те, що люди виходять на вулицю, але далі починається вільне трактування. Чому люди виходять? Хіба росіяни можуть своїм подати правду, що молодь виходить, тому що вона може, тому що вона вільна і має на це право? Ні, звісно, вони мають сказати, що є якийсь замовник. Замовник, який виступає особисто проти Зеленського, бо тільки Зеленський і більше ніхто може підписати договір із росіянами. Чуєте? Ви так сильно намагаєте його намагаєтесь його топити? Что вы тільки только ему, і куєте этот рейтинг. У меня есть порада. Перестаньте говорить про Зеленского, и, возможно, вам трошки будет с ним легче. Я знаю, кто заказывает музыку и кто за нее платит. Никаких других факторов, обеспечивающих успех Майдана на Украине, не существует. Вот мы сегодня видим, что и тот, и другой вот здесь присутствует. Молодые люди, которые не боятся выходить на улицы. Которые... Нет, там даже не так. Платит какой-то уважаемый человек, ввиду того, что запрещены же протесты в военное время. А эти протесты вдруг разрешены. Я же вам сказал. Ну, то есть это какой-то очень вам... важный я... заказчик. Я об этом и говорю, что заказчик максимально важный. А теперь в чем смысл этого заказа? А, на Украине есть только один человек, единственный человек, который не, мож... может... не может поставить подпись под мирным договором с Российской Федерацией. Его фамилия Зеленский. Он единственный. Вот любой человек, который придет на его место, он, он совсем не обязательно должен быть человеком, который что-то доброе сказал про Россию. Он даже может быть залужным, который, как известно, боевал с нами и который говорит всякие страшные вещи о том, что надо русских убивать. Это даже он может быть. Но Зеленский не может этого сделать, поставить эту подпись по той причине, что как только... Чернил, последняя завитушка появится, и он выйдет из этого кабинета, можно смело сказать, что это и физический, и политический покойник. Это прекрасно понимают те, кто с двух сторон его опекает: европейцы и Трамп. Поэтому это прямой сигнал: вот этому господину, которого вы сейчас показываете на экране, что он больше не игрок, что он должен из этого процесса потихоньку как-то выбираться. И то, что он сегодня дает задний ход, он даже не понимает что он, это еще одно, еще более серьезное доказательство, что он слабак, что у него нет поддержки ни оттуда, ни отсюда, ни снизу, и что его политическая песня, похоже, исполняется последний раз. И сколько часу не минает, а пропаганда все стоит на своем. Мы хотим, чтобы Захиды и Украина признали наш меморандум, где Россия отходит пять областей. Зачекайте. Я хочу, например, не Набирати вагу, коли постійно їм солодке та піцу. Я хочу не старіти і бути вічно молодою. Я хочу бути дуже дуже популярною і щоб просто зараз всі мої глядачі поставили мені лайки, підписались на YouTube канал Курбанова Лайф. Але зрештою, я усвідомлюю, що далеко не все. Що мені хочеться, мені корисно. Зрештою, а чи не лусне Росія, чи не лусне російська ряха, якщо вона отримає ще п'ять прекрасних українських областей? Якщо отримує капітуляцію, та як її отримати? Ну як? От скажіть мені: от як можна змусити вільну націю гідну, сильно, сміливо, яка це доводила безліч разів просто взяти і капітулювати? Потім закидали ракети, дрони, атакували, вбивали, гвалтували все було. Але змусити нас цього так і не змогли зробити. Звісно, ми стоїмо завдяки Збройним силам України, але це і є дух і душа всього українського суспільства. Власне, тому вже понад три з половиною роки ми разом із вами, у тому числі, своїми діями, своєю роботою, вказуємо на бестселер, який ніколи не втрачає своєї актуальності, куди саме мають піти всі російські пропагандисти і всі ті, хто бріють про українські території. Какой меморандум вы хотите? Вот наш меморандум, чтобы они признали 4, 4 плюс 5, 5 территорию. Это же невозможно. Почему? А, потому что они не признают, потому что они для этого должны капитулировать. И или Знаю, же Зеленский проблема. из дома не выйдет, его сразу же прихлопнут. Тоже вариант Ясно, Что... Да, вариант, конечно. И именно поэтому НАБУ, вот это все. Да какая борьба. нам нравится, что они? Мы говорим, что нам надо. Да подожди, да тебе надо? Мы говорим, Девизия, что что? в принципе, о реалиях в мире. А в а, принципе, да, реалии а в мире таковы, что Европе, э, Европе это не надо. Да плевать я нам не на Европу. А что ты хочешь-то? Я а, хочу, ты чтобы... Ты хочешь, чтобы переговоры не проводили? Хочу, что... Воевать только? Минуточку. Я хочу чтобы... только... Что ты хочешь, если говорить о переговорах? Я хочу, чтобы о том, что произошло выполнена директива Верховного Главнокомандующего. Какая? Здрасте. Денационализация. Демилитаризация. Конечно. Да. А вот остальные вопросы безопасности, какие остальные? которые с Они... США проводить, стоп, стоп, стоп. с Европой... Минуточку. Они все были четко сформулированы. Они были повторены. Сначала это был декабрь 2021 года, потом это было 24 февраля 2022 го года, Хорошо, да. потом это было заседание в МИД летнее. Было все четко Поверь сформулировано. Мне, я это все помню. Конечно. Мы сначала обращались... Мы не сдадим наши позиции. Мы сначала... Конечно, не сдадим. Поэтому какие переговоры? Изначально мы обращались... кто? Вообще изначально мы обращались к Америке. Правильно, к, сейчас за столом переговоров кто? в 2021 году, ты помнишь? Конечно, сейчас за столом переговоров кто? Так я, ты даже мне не даешь договориться. Нет, я, я просто Тут ты вот начинаешь эту позицию не интересную. Вот, вот. Мы обращались Давай. к американцам в 2021 году с вопросами безопасности. За столом переговоров американцы есть? Такой нету их а, нет а этому переговорам. Я об этом тебе и говорю. Я третий раз у тебя это пытаюсь а ты мне не, не даешь. Где американцы сейчас за столом переговоров, нет. чтобы решить эти вопросы? Не расширение НАТО. Значить, і пошло поїхало. А, а далі денцифікацію демілітаризація вот здесь Украина. поэтому, поэтому, поэтому воювати до победного конца. Диво, буквально днями. Я вам розповідала про те, як у Пітері скасували день святкування воєнно морських сил, частина ядерної тріади. Злякалась частини неядерної тріади, тобто українських безпілотників, і ви навіть собі не уявляєте наскільки ж сильно вони перелякані нашими можливостями тут нещодавно, якраз на цьому недопараді, який був скасований. Пильні очі і побачили охоронців Путіна, які тепер ходять увага не тільки із ядерною валізкою. Все, ядерна валізка більше нічого не вартує. Вони ходять із перехоплювачами дронів. Охорона бункерного тепер змушена в буквальному сенсі тягати за собою не тільки десятки кілограмів броні. Під мішкуватими куртками, але і перехоплювачі FPV-дронів. Уявляєте собі, один охоронець, який обов'язково має дивитися в небо і споглядати, чи ніхто не полює за Путіним. В нього давним-давно, звісно, фобія. Звісно, він наляканий і недаремно, саме тому ні з ким не бачиться, і перебуває хіба що в бункері, але уявіть, друга армія світу, країна, яка мала нас захопити за лічені тижні. Теперь їхній бункерний диктатор всикається, наскільки боїться, українські безпілотники. До речі, треба Путіну сказати, що в Росії, як і завжди, все ж аналогів нет, то тут і попи придумали дещо дивовижне, як саме збивати ворожі дрони. Для цього, виявляється, потрібен особливий дзвін. Мовляв, він глушить всі безпілотники, і більш того, тільки цей життєдайний дзвін може боротися із БПЛА на скловолокні. волокні. Тобто. Технічні розробки, якісь новаторства, ноу хау технічні прибамбаси, все досі далі ще. Головні, що РПЦшні попи пропонують. Втім, не, варно, не варто над цим сміятися. Навпаки, ми закликаємо абсолютно всіх цілком і повністю перейти саме на цю систему протиповітряної оборони і виключити всі бесівські зенітки із. Такої благородної справи не застосовувати ніякі перехоплювачі дронів. Звісно, дзвін, дзвін це те, що потрібно. Ну і в наступ оці ці м'ясні атаки замість ребів, замість броні використовувати та хоча б іконки. конки. Завершиться богослуження у нас і везде в Росії особим колокольним дзвоном, який глушить всі безпілотники. на волокне такие сейчас устройства, стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает. А в конце недели, наступающий у нас в пятницу день преподобного Серафима Саровского, а в субботу следующий день десантников, день пророка Божия Илии. Дісантники купаються в фонтанах. Просьба бути осторожними. Обходіть стороною фонтани. Ой, на Росії все ніяк не можуть забути колишніх. Українські артисти, які виступали в Росії. До речі, всі найкращі артисти, які виступали в Росії, це були українські. Артисти, які представляли країни Балтії, та ж Лайма Вайкулі, і не тільки, ну, все не дає спати цим росіянам. Лайма Вайкулі. Яка, звісно, більше не агастролює, тому що вона є представницею Балтійських країн? Вона рівно зі своєю державою обстоює абсолютно принципову позицію. що… Росія, країна агресорка. Отже, там гастролювати, виступати чи мати будь-які спільні інтереси з їхніми артистами. Це неприпустимо. Тож лаймо проводить свої фестивалі і влаштовує свої концерти. До речі, там же вона і збирає гроші допомогу Україні. Там же вона пропагує і говорить відверто, що треба підтримувати Україну і давати більше і більше Україні озброєння, щоб нищити російського окупанта, який прийшов на наші території. Самое главное, наверное, сегодня не скажу ничего нового, чтобы закончилась война, ничего нет важнее, чем это. Поэтому будем все держать за да, то, чтобы да, война закончилась. Ну и конечно, музыка нам в этом в том числе помогает. Лучше Чоде Ну України далі розпочинається найцікавіше якийсь обряд екзорцизму, тому що її виступи, її коментарі, все те, що відбувається в підтримку України, звісно, дивляться і аналізують Росіяни. І тут починається найдивовижніше, що як це так, артистка, яка співала, виступала, заробляла в Росії, може тепер виступати проти. Слухайте так певно, і у німців. До певного часу багато хто виступав, але потім якось не захотіло отодожнювати себе із нацизмом. Шадеціару. <різь> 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 Да, я оружую Украине. Понимаете, какая мразь просто, которая вот пела тут со всеми в этом ша, этот шабаш организовала. Понимаете? Вот здесь уже не до шуточек, до каких-то, да, и не до улыбочек. Я не удивлюсь, если вот она собирала эти деньги, и какая часть этих денег пойдет на ВСУ. Вот. А за, за состоянием состояния вот на протяжении всего этого фестиваля это отдельная история, потому что это то ли Алкоголь в огромных количествах, то ли это наркота. Ну, как Слепаков сказал, скорее всего, наркота. Потому что вы видите, что человек абсолютно упорот, он в несознанке, он не понимает, где он находится. Вот сейчас возмущение читаю э, в Прибалске, где там в Литве, в Латвии, где там э, Лайма Вайкули, прошел ее фестиваль. Фестиваль она организовывает в который раз и собирает средства, и э, не скрывает. Э, она рассказывает, куда она отправляет эти средства с определенным государством. Туда едут все, все, кто является э, иногентом в нашей стране, признанным. Певцы, исполнители, не знаю, там кто Макаревич, кто там у них едет. Официальные иногенты. На этот фестиваль во главе стола, конечно, Пугачева. Она приглашает Пугачева, они подружки, она приглашает Пугачева. И именно на Пугачеву идут люди, покупаются билеты. Потому как просто так Никто не придет. Ну, что это за звезды? А на Пугачева придут. И сбор от этих билетов, часть идет, конечно, вот туда. И вот да. народ возмущается. Вот как такое может быть, когда исполнители являются иногентами для нас, для нашей страны, а сама Лайма Вайкуль, которая занимается непосредственно, организатор, сбор, отправка финансов туда для того, чтобы это потом прилетало нам. Главный хедлайнер проекта Пугачева со всеми ее заслугами, со всеми ее высказами, словами, с делами и свершениями ее супруга, они до сих пор не инагенты. Они до сих пор продолжают в открытую, откровенно, публично, прилюдно свою деятельность. Скажите мне, это как такое может быть? Це що за сюр, це що за театр абсурда Ха, справедливо це? І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почути і побачене. І звісно, не забувайте, що ви можете фінансово підтримати всю команду youtube канал Курбанова Лайф. Всі реквізити ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором Ютуб каналу Курбанова Лайф. Вся информация на главной странице нашего канала. Бережите себя, бережите Украину. До встречи!